А можно ли рожать при бронхиальной астме? Раньше беременных с астмой запугивали тем, что заболевание будет тяжело протекать, что нужно отменить все препараты, что они не смогут выносить ребенка, и даже вынуждали прерывать беременность. Сейчас женщины спокойно вынашивают и рожают здоровых детей при регулярном приеме ингаляционных препаратов. Эти препараты безопасны и для будущей матери, и для будущего ребенка, а отсутствие контроля над заболеванием, наоборот, способно привести к угрозе. Поэтому важно регулярно посещать пульмонолога или аллерголога и вовремя корректировать терапию. Меня зовут Анна Ильина, я врач-пульмонолог. Присоединяйтесь, чтобы знать больше о здоровье дыхательной системы.